Один зуб 100 тысяч, а мне надо 4. Походу, море в этом году придется отменить. Не придется, я помогаю открыть свой онлайн-магазин с нуля. Для этого у меня есть проверенные поставщики из Германии, Китая, Турции. Или можно стать куратором проекта. Нужно просто открывать доступ к обучению и консультировать новичков по их вопросам. В день можно получать от 5000 рублей минимум, а в месяц от 70 тысяч. Работать можно вообще без вложений, так что и зубы вылечишь, и на море поедешь. А как тебе устроиться? Переходи по ссылке в шапке профиля, там вся информация.